Ребята, всем добрый день, с наступающим. В общем, появился стук в моторе, много форумов обрыл, типа хана двигателю, там катализатор, все, разрушил поршневую. В общем, не слушайте никого, снял я вот этот ремень, оказывается, стучал у меня насос. Сейчас заведу без него, как работает. Пробег 75 тысяч. Никакого стука, ничего, ремня нет. А вот он и сам стук. Не знаю, на видео может плохо слышно, но этот стук, не бойтесь, издает. Вот он, насос Гура. Никакая не перестук поршневой, как этот пишут, бред всякий. Так что не спешите делать доводы, снимаете сначала ремень и смотрите.